Вітаю вас, як перестати бути скромником або для чого художнику потрібна відомість, запитаємо Сергія Пояркова. Сергій Поярков найбільш розкручений та один з найуспішніших художників України. Виставляється в багатьох музеях та галереях світу. Своєю творчістю, за його словами, заробив не один мільйон. Сергій у вас можна часто і побачити, і почути, для чого це вам потрібно. Говорил Ларі Кінг, якщо uh, человека нет в телевізорі, то он не существует. Поэтому для э, художника, певца, композитора, писателя, даже балерины или политика, пиар-составляющая есть одно из э, как бы главных задач, потому что, ну, откуда мы будем знать, что Пелевин интересный писатель, если об этом не услышим в рекламе, если об этом не будут говорить? Ну, а как же те, что художника все-таки мают больше прославлять его творения, а не слова? Как правило, художники, которые хорошо отпиарились у них очень много как раз работ в отличие от их критиков потому что э, я всегда вспоминаю э, сцену когда на ступеньках союза художников коллегу пинчуку подошел какой-то скульптор такой весь заштопанный крошки в бороде и говорит пинчук вот это надо не пиариться а лепить на что Олег достал три каталога ему сказал говорит, так подожди а кто это вылепил то есть там три каталога разных новых, новых работ. В отличие от критика, который там в мастерскую квасит и, и делает три работы в год. Поэтому, конечно, художника должны прославлять его работы, писателя, там, его книги, а, от певца его песни. Но вопрос о том, что когда это есть, как об этом узнать? Конечно, художника там, или там, политика должны прославлять его дела. Но как люди узнают об этих делах, если они не включат телевизор? В детстве были скромником, а как вам удалось подолать ось этот недуг? Я не думаю, что я там ставил себе целью долати там а скромность. Ну, просто есть инструмент, и понятно, что известность и, и раскрученность должны являться средством, а не целью. ваше побажание? Что треба для того, чтобы достигнуть своей мети? Во всех своих неудачах нужно винить себя, во всех удачах нужно винить обстоятельства. И самое главное, нужно понимать, что нет ничего, что вас может остановить. Вот, если вам что-то действительно нужно, то вы этого обязательно добьетесь. Это вопрос времени. Все.